Привет, как вы заметили, сегодня я буду озвучивать новый проект «Песня глубокого моря» по обложке и вообще. Думаю, вам понравится. Приятного просмотра. Однажды в подводном царстве жили 6 принцесс-русалок. Самая младшая была самой красивой и любимой. В день ее совершеннолетия она выплыла на поверхность и влюбилась в принца с первого взгляда. Но на корабль нагнул шторм, и принц упал за борт. Русалка спасла его и вытащила на берег. Звук шагов русалке пришлось оставить его. От страха она спряталась за камнем. Принцесса нашла своего принца и забрала его. Что было дальше? Принц умер? Конечно, нет. Принц нашел русалку, но ее чувства отвергли, и русалка умерла. Безмятежное море, закат живописно окрашивает в оранжевый цвет. Синий плавник плещется на поверхности, а следом дельфины. Милу, завтра вечером я стану совершеннолетней и смогу выплыть на поверхность и встретить своего принца. Уверена, я точно стану как принцесса русалок. Найду любовь, которая будет вечной. Следующим вечером. Я слишком о многом думаю. Мой принц прибыл. Вперед! Переверните корабль. Это точно принц. Даже без сознания он прекрасен. Алло, скоро. Наш босс упал за борт. У него кровь, скорее спасите его. Черт! Босс, наконец-то вы очнулись. Акула? Вы были на палубе и как-то упали за борт и повредили голову. Вы истекли кровью, и доктор сказал, что это чудо, что вас не порвали на куски акулы. Что вы делаете? Представь, ко мне 10 человек, чтобы защитить меня. Ссылочка в описании на группу переводчиков. Скорее на них подписывайтесь. Спасибо за перевод. Ну как вам? Мне кажется, героиня чуть-чуть тупая, но ладно. Это не важно. Она когда шлепнула плавником по лицу, я охренела. Ну ладно, вторая главушка. Вот между главушками я буду что-то говорить. Обнимашки! Джимми! Я поцеловала его. Ой. Мусянь, ты снова напугал Дими. Я не хотел. Айша, король ищет тебя, потому что ты не вернулась прошлой ночью. Хорошо, хорошо. А теперь уходи. Когда спадет прилив, я выйду на сушу. Зачем? Ведь там много людей, которые едят рыбу. Страшненько. Честь. И что? Я иду туда только ради принца. Он меня ждет в замке и уже должен готовиться к нашей свадьбе. Я больше не хочу об этом разговаривать, пока я останусь, но когда спадет прилив, я уйду. Понял. Я все понял. Пока нет никаких признаков. Дими, принц будет мой. Айша, ты сможешь? Принц ждет тебя. Мой любимый принц. А вот и я. На-на-на-на. Айша, что бы ни случилось, ты не уйдешь. Держите второй конец главушки
второй главушки, да. Ну как, я ничем не удивлена была, кроме того, то, что как бы вот этот пацан, как мы поняли, про кого последний, типа, мне кажется, он ее любит. Ну ладно, давайте узнаем в третьей главушке. Как же тут жарко. Где же принц? И где замок? Извините. Вы не знаете, где находится замок? Замок? Угу. Я хочу найти там своего принца, иначе другая принцесса может увести его у меня. Какого хрена? Город Чангмай. Скоро начнется спектакль «Русалочка». Мы с нетерпением ждем вас. Там будет красивый принц и принцесса. Добро пожаловать на спектакль «Русалочка». Так, извините за беспокойство. Уходим. Современная мафия не стыдится своих поступков, верно? Эй, спектакль «Русалочка» скоро начнется. Мы с нетерпением ждем вас. Вы знаете, как найти замок? Я хочу узнать, а в замке живет принц? А принцесса? Да. Большое спасибо, милый Мишка. Замок Цандин. Ты кто такая? И что ты здесь делаешь? Я... Ты здесь для того, чтобы заменить главную актрису, которая заболела? Почему ты тогда еще здесь? Иди переодевайся. Нет, я... Конец третьей главушки, как мы понимаем, она вошла на землю, да, из воды, и мы не нашли того парня, который был тоже русалом. Ну, в принципе, интересно, что ее перепутали, смотрим, что будет дальше. На сцену, принцесса-русалка. Это довольно больно. Кто-то упал. Это же... Мой принц. Поцелуй меня, а потом отведи меня к берегу. Это не дамово яблоко, гладкая кожа. Грудь. Кто? Кто ты? Ты же не мой принц. Вау. Извини, но тут еще дети, которые смотрят это представление. Пожалуйста, продолжай играть. Нет, это не принц, это девушка. Где принц? Где мой принц? Где ты нашел такую тупую актрису? Директор, я тоже не знаю, откуда она взялась. Возможно, ты злая ведьма? Ты похитила моего принца? Ты дура? Ни одно слово не совпадает со сценарием. Торопитесь, уведите ее со сцены, а то сегодняшнее представление провалится. Я вижу сейчас, что ты злая ведьма приказала вам людям найти меня, чтобы потом найти принца. Аиша, принцесса-русалка, пришедшая из глубокого моря. Я надеюсь, что найдется кто-то, кто помог мне в борьбе с этими плохими людьми. Так что я могу успешно найти своего принца. Взять ее. Прошу, защитите меня, мои доблестные воины. Вы плохие люди. Во имя Луны я нахожу вас. Злодеи, поспешим защитить нашу принцессу-русалку. В атаку! Идите, прочь с дороги. Стойте, вы, ребята, беги! Плохой парень, получи. Принцесса-русалка, найди своего принца. Конечно, ангел. Остановите ее. А вот и конец четвертой главушки. Интересно. Давайте дальше. Эта принцесса-русалка очень удивила меня, потрясна. Тебе действительно понравилось? Я думала, ты не любишь сказки. Но я с сегодняшнего дня их обожаю. Ты просто не видел, как дети избивали актерский состав. Я думала, умру со смеху. Хватит убегать. Остановись. Он очень красивый. По-моему, я его где-то видела. Может, он мой...
Однажды принцесса нашла своего принца, и они жили долго и счастливо. Конец. Все, ребятки, на этом конец, шучу, нет. Пожалуйста, приготовьтесь. Не останавливайтесь. Посильнее. Отлично. Шутка-минутка. Болваны, это вам не сказка. Это она. А? Бейте ее. Любимый. Блондин с голубыми глазами. Почему мой принц такой злой? Схватите ее. А? Помогите. Что вы делаете? Отпустите меня. Вот и конец 5-й главушки. Я думаю, она вам понравилась. Да. Вообще все главушки. Я выяснила то, что сейчас пошло самое интересное. Если вам не интересно, то вы поймите, это начало. Жду от вас какой-то активности. Ну, короче, думаю, вам понравилось. Наверное, следующий будет тоже 5 главушек. Поэтому ставьте свой лайк, пишите коммент, подписывайтесь на канал. И я вас обожаю. Всем пока, солнышки.